Как лечить сухой кашель у грудничков 4 месяца? Как поддержать таких малышей в моменте ОРВИ? Пожалуйста, правильное питание мамы, которая кормит этого малыша. То есть если мама грудничка в 4 месяца находится на палео, она не ест ничего вредного и сахара, то все стабилизируется. Проверить ХМС мамы, проверить ХМС этого малыша. Я всегда работаю с такими проблемами через кишечник. Проанализировать роды, как прошла беременность, как прошли роды, как проходил правильно ли родовые пути малыш. То есть почему малыш не должен в 4 месяца болеть? У него же в грудном молоке лактобифидобактерии. Вы что? У него там хорошая защита должна быть. Какой еще сухой кашель? Возможно, сухой воздух, возможно, раздражение где-то, да, промыть носиком там морской водичкой. Но если кашель где-то сохраняется, конечно, педиатр исключает хрип и все остальное, сдаете общий анализ крови, но системная проблема – пересмотреть питание мамы. Ваш малыш – это ваша маленькая копия. Все ваши токсины накопленные, все в нем. Все ваши токсины сливаются с вашим грудным молоком. Съели вы круассан, считайте, покормили малыша круассаном. Съели вы авокадо, дали полезные жиры. Молоко будет более насыщенным. Вот это, знаете, магия, что молоко в любом случае идеальное, нет. Токсическая нагрузка. Грудное молоко – копия кровь мамы. Если у мамы нет железа в молоке, к сожалению, его тоже не хватает. Проблема вот этого грудного вскармливания заключается в том, что мама должна быть прокачанная. Мама должна быть подготовленная, а не в дефицитах. Если у вашего ребенка сухой кашель, Елена, пожалуйста, проверьте уровень ферритина свой. Проверьте уровень витамина D свой. То есть именно через маму. Все лечение малышей до 6 месяцев через маму. Нечасто болеющий ребенок – это всегда повод задуматься, а что у него там с микробиотой в 4 месяца? Чем раньше вы начнете ее реабилитировать, тем реже будет болеть ваш малыш. Вот и все. Так, что у нас еще? Давайте 2 минутки и разбегаемся. Подскажите, пожалуйста, сыну 14 лет, постоянно зеленые сопли. Что делать? Мальчик-спортсмен. Проверить кишечник. Все. Проверьте, пожалуйста, Алиса, его на дефициты. То есть, если у нас есть дефициты, значит, надо работать с этими дефицитами, значит, надо их компенсировать. Если ничего не помогает, да, мы на палео, мы пьем добавки, значит, мы работаем с психологом. Значит, есть какая-то психологическая константа, которая все равно нарушает работу органов ЖКТ. Вы качаете, вы все добавляете, вы все делаете, значит, надо найти хорошего психолога, который там закроет эту проблему. Значит, кто-то триггерит, что-то триггерит. Гиперответственность, гиперопека, да, там, папа-тиран, учитель-тиран, да, там какие-то, ну, то есть у меня столько уже таких кейсов, то есть когда ничего не помогает, мы должны проработать вопрос с психологом. Ну вот снова, да, аденоиды. Борюсь со стафилококком и герпесом 6 типа. Как избавиться от стафилококка? Он и в носоглотке, и в ЖКТ. На диете 1,5 года, сейчас 8. Нет, ну диета, Эльвир, не работает диета одна. Тогда надо диета, метаболомно, добавки, психолог и физическая активность. Что у вас с физической активностью? И ведь на рынке на самом деле очень много различных витаминов. Главное научиться правильно читать составы, да, то есть главное правильно научиться читать составы. Стоматит, герпес, острый вульвит. Через 4 дня температура ушла, будто чего не было. Температуру сбить было нереально. Так. В общем, бесконечные болезни. Это мы подготовились к прививкам. По вашим рекомендациям сдали моченые металлы тяжелые. Там ртуть. Вот, ртуть так тяжело выводить. Тяжелее всего выводить ртуть. Ну, можно. И, в принципе, можно и ртуть выводить с помощью способов детоксикации. Есть способы хелатирования ртути. И да, конечно, если у ребенка есть ртуть, значит, его орган детокса не работает, они просто загружены все. Нельзя делать пентоксим, да, или манту, пока у вас ртуть по моче. Вам надо сделать сначала детоксикацию, как минимум 4 программу пройти, а потом уже заходить на прививку. Хорошо, что вы сделали моченый микроэлемент. Вы теперь знаете, что у вас ртуть, что надо с этим работать, надо ее вывести, а потом идти уже на вакцинацию и задумываться о вакцинации. Это если примерно, да. Вместо манту можно пока сделать тест-спот для того, чтобы исключить туберкулез. Вот, как вариант, да, пока сделать тест-спот.
Он не дает никакой нагрузки, это просто кровь из вены и все. Вот эффективен эффективен трансфер-фактор лизин монолаурин при лечении ЦМВИ. Конечно, эффективен, если у вас работает орган детокса и кишечник усваивает трансфер-фактор. Если у вас слизистый барьер рабочий, то, конечно, и трансфер-фактор, и лизин все сработает, и витамин С в липосомальной форме зайдет. А если кишечник не работает, то, к сожалению, у нас с вами ничего нормальным образом не заходит. Ленивый желчный вообще можно раскачать навсегда? Спустя час сокращается у ребенка, она ест медленно, болтая обо всем на свете. Ленивый желчный можно раскачать системной работой, навсегда нет. Перестанете заниматься спортом. Оксана, вообще респект вам за такой вопрос. То есть перестанете заниматься спортом, желчный опять расслабится. Возможно, у него есть генетическая особенность строения мышечного волокна. Почему бы и нет, да? А если особенно у мамы, у папы, еще у кого-то есть проблемы с желчным, то желчный ребенка надо обязательно проверять ежеквартально. То есть ежеквартально надо отслеживать состояние вообще желчного, если вы знаете, что генетически опосредовано, если вы знаете, что это часто происходит. Ежеквартальные 4R-программы вам в помощь, и жизнь будет вам в кайф. Все. У ребенка 4 года кетоацидоз, рвоты при каждом ОРВИ. Какие противорвотные препараты можно использовать? Смотрите, тут надо разобраться, как вы питаетесь до этого ОРВИ. У вас что-то проблемы с жировым обменом. Поэтому, когда идет нагрузка на органы детоксикации, когда идет нагрузка на печень, у вас еще больше кетона шкалит. Они у вас вне ОРВИ тоже, наверное, есть. Елена, просто попробуйте кетоглюком отследить кетоны вне ОРВИ. Вам лайфхак и подсказка. Скорее всего, у вас кетоны есть вне ОРВИ. Это частая проблема таких деток. У вас нарушен, скорее всего, у него жировой липидный обмен. Скорее всего, проблемы с печенью. Поработайте с печенью. История кетоацидозов оставит вас в покое.